Привет, вы на канале Супер Дима. Сегодня мы будем снимать вот такую машину большую. И там много всяких механизмов. Ну, не такие электрические, но можно поставить туда моторчик, и чтобы он сам ехал. Так, сейчас будем... Ну, я буду вам рассказывать чтобы повернуть эти колеса, я вам, чтобы видно, вперед это поставлю машину. Кстати, это формула 71. просто так написано. Так, вот тут такое колесико мы будем поворачивать видите и я вон туда поворачиваю колесико колеса вон туда а когда колесиков вон туда тогда вот так они делаются и можно по кругу какому-то ехать прямо как угодно там еще рули есть сиденье много всего. Я вам покажу место для моторчика. Это вот тут батарейки, а моторчик прям вон тут где-то. видео как мы будем покупать моторочек и, и как я буду к машине мне этой прицеплять будет видео про моторчик как наберем я как мы наберем 50 лайков я просто начал недавно сниматься, вот и так мало лайков. И из этой машины можно другой, другую машину сделать. Другую машину я сделаю, когда будет 100 лайков. Вот так. И это никакой не конкурс. Просто надо столько, столько-то поставить лайков. Так, что бы вам еще рассказать? Подумаю. О, придумал. Тут есть радиопередач. Ну, не радио, а где-то музыку. Да, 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 не там, где радио там можно слушать. Это просто переключается, чтобы это поднималось или это, чтобы ветер менялся как-то. Короче, вот, если... Я, след... я эту штучку сюда поставил, направил, на эту штучку. Я кручу, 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 и она... Видите? Медленно меняется. Очень медленно. Почти на камере не видно. Чуть-чуть видно. Нет. Вот, если я ту же штучку переключу на эту штуковину. короче не надо будет это подниматься и опускаться мы можем увидеть механизм этой машины это долго крутить надо поднимается потихоньку поднимается, поднимается, поднимается. Я до конца вам сделаю, чтобы вы весь механизм видели. О, вот конец. Открылась вот так, была вот так эта штука, а теперь она вот так. Я могу вам показать поршни. Вот когда я кручу колесо, видите, вот эти штучки из другой стороны крутятся. Интересно, из-за этой. Не будут из-за этой, и из-за этой не будут крутиться эти поршни туда-сюда. Вот так. Сейчас я опущу. Машину. А, тут еще нужно вот так. Тут с этой и с этой стороны можно опускать машину, чтобы она не наезжала на камню. Ну, чтобы она ровно ехала. Она, если она едет на камни, будет ровно ехать. Вот так. Опущу. Тут. Я вам покажу снизу много механизмов. Снизу вот. Так. И вот все механизмы всякие. Он не ходит. тут особо тут много нехоть. Дырка, где много. Да. И вы знаете, я сделал эту машину с папой за одну неделю. Или за две недели. Где-то так. Лайк и подписывайся на канал Супер Дима. Пока-пока. Выключу -пока. видео.